Всем привет! Это видео о покупках канцелярии для моего дневника и не только, но в основном для дневника. А, да, извините, что буду очень много заговаривать, потому что я не могу нормально говорить. Давайте начнем. Первая покупочка не из канцелярии, но я все равно хочу вам ее показать. А, Сделала в магазине ОК. Это вот такой такие часики, будильник, очень милого милый такого красивого зеленого цвета. Есть такая кнопочка, она включает лампочку там, чуть-чуть, ну, типа, чтобы если там темно, например, можно было увидеть время, и вот, да. И перейдем к покупкам канцелярии, тоже из магазина ОКЕЙ. Я первое, что я там купила, это набор гелевых цветных ручек от фирмы «Спонсор». Я уже выкинула упаковку, потому что мне удобнее было в пенале. Просто я сначала сняла другое видео, и потом выкинула ее, а потом начала переснимать, а упаковки уже нету, так что... Зачем я это говорю? Не знаю. В общем, тут 12 цветов, очень классные цвета. Мне нравится, что они не неоновые, а такие обычные. Очень классные пишут, особенно этот розовый, очень классные. Классные ручки. Далее. Купила себе полосатые скрепки от фирмы Индекс. Давно такие хотела. Мне очень нравится. Тут вот пять вроде бы их разновидностей. Черные, красные, синие, зеленые есть и такие желтые с красным. Очень классно смотрятся на страничке. Мне очень нравится. Последняя покупка из магазина УК OK. – это вот такие наклейки. Нормальные наклейки у нас можно найти только в Леонардо или в ОК. Но они там стоят очень дорого, но они очень классные. То есть такой маленький наборчик стоил 79 рублей, кажется. Фирмы Липуня. И здесь такие разные фруктики. Очень классные. И они такие прикольные на по качеству, не знаю. Есть такие наклейки, которые такие жесткие, как будто стеклянные. Эти как по типу таких, только они прям немного гнутся. Очень классные. Мне нравится. Дальше покупочки, сделанные в магазине Fix Price. Первое, что я там купила, это набор стикеров на тему путешествий. Там было всего две разновидности, я выбрала эти. Вот такие стикеры с разными фотоаппаратиками. Их здесь очень много. И вообще, вот эти стикеры из Fix очень классные. Обязательно себе куплю еще. Обязательно. Люблю стикеры, но редко им пользуюсь далее набор наклеек вот такие наклейки они просто так не влезают они типа на день стол Валентина там было еще две разновидности но там были просто сердечки какие-то большие наклейки тоже очень красивые но они были большие я бы их не смогла приклеить вот а эти здесь более-менее такие маленькие более-менее можно универсальные вот очень мне нравятся разные сердечки особенно эти совушки вообще очень классные и они такие объемные и шершавенькие, не глянцевые, то есть такие вот, очень классные, мне очень нравятся, но и здесь мало, жалко. Эм, далее, последнее, что я купила в ФиксПрессе, это воздушные фломастеры. Эм, давно такие хотела. Там их пять цветов. Очень классные фломастеры, вот я их вытащила. Здесь красный, синий, зеленый, голубой и оранжевый. Очень классно действуют они, очень просто. То есть ты берешь, открываешь колпачок. Кстати, ими можно писать, как обычными фломастерами, но я этого делать не буду. Вставляешь, в общем, переворачиваешь фломастер, туда вставляешь прозрачную штучку, закрываешь и все. Дуешь и все, удувается, там есть инструкции, все. Я вообще, я серьезно какой-то бред несу, но очень классные фломастеры. Вообще безумно крутые. Тут в наборе было 4 трафарета таких. То есть тут выдавливать надо и получится трафарет. Вот с мотоциклом таким. Мишка, которого я не до конца выдавила, вот только голову и использовала уже. Такая ведьмочка и орел или кто это? Наверное, да. В общем, тоже ими можно пользоваться, хотя мне не очень нравится, когда по трафарету делаешь. Вот. И последняя покупка, она сделана в каком-то канцелярском магазине, который не имеет названия. Это вот такой вот текстовый делитель. Он очень красивого дизайна, как бы, в таком каком-то японском стиле. И наконечник у него толще, чем у обычного текстового делителя. Вот так вот он выделяет очень красиво, и по сравнению с другими текстовыделителями, которые у меня есть, он толще выделяет, но единственное, он очень сильно просвечивается. Как вы, ну, сейчас не очень видно, но на самом деле он довольно сильно просвечивается. Ну, как бы ничего страшного, он все равно очень нравится. И, в принципе, это все. Покупочек. Покупочек, да. В общем, было очень-очень мало, но я... Извините. Редко закупаюсь, когда за раз покупаю очень много, и у меня вообще даже за месяц накапливается мало покупок. Но что я поделаю? Я много себе не покупаю сразу. В общем, это все. Надеюсь, вам понравилось это видео. Всем пока!